Шерлок Холмс и доктор Ватсон в лесу. Ватсон, что вы можете сказать об этих следах? Холмс, похоже, здесь прошли люди где-то час назад. Трава примята недавно. В следах еще не скопилась влага в этой болотистой почве. Если мы пойдем по этим следам, то покинем, наконец, этот чертов лес. Холмс, я правильно применяю ваш метод? Правильно, Ватсон, правильно. Здесь действительно проходили люди час назад. И это были мы.